Итак, друзья, мы сегодня узнаем одну простую фразу на разных языках мира. И эта фраза, конечно же, Бог любит тебя. Английский. God loves you. God loves you. God loves you. Французский язык. Dieu vous aime. Dieu vous aime. Бог вас любит. Исландский язык. Gud elskar þig. Gud elskar þig. Португальский язык. Deus te ama. Deus te ama. Испанский язык. Dios te ama. Dios te ama. Словенский язык. Бог ты има рад. Бог ты има рад. Опа. Норвежский язык. Gud elskar þig. Gud elskar þig. И за ним идет африканец. God hath your life. God hath your life. Фризский язык. Не поручусь за произношение, но примерно так. God hath du jaif. Немецкий язык. God liebt dich. God liebt dich. Венгерский язык. Ищен серетеет. Ищен серетеет. Чешский язык. Бух тебе милуя. Бух тебе милуя. Бух тебе милуя. Голландский язык. Год хут ванье. Год хут ванье. Год хут ванье. Датский язык. Gud elsker dig. Gud elsker dig. Хорватский язык. Бог те воли. Бог те воли. Суахили. Мгу анакупенде. Мгу анакупенда. Мгу анакупенда. Вот такое небольшое видео. Если вам понравилось, ставьте лайки, ставьте какие-то опознавательные знаки, задавайте вопросы, комментируйте, на каком языке вы хотели бы, или сами пишите на этом языке, как Бог вас всех любит. И, конечно же, задавайте вопросы по языкам и разным моментам по изучению языков. И давайте всем скажем на каждому на своем родном языке, что Бог его любит. Итак, до скорых встреч. Скоро быстренько пробежимся еще раз. И просто, чтобы вы увидели. И мы закончим на этом. Бог любит вас на разных языках. До скорых встреч, друзья!